Хочу продемонстрировать вам скрип лобового стекла. Сейчас я поеду и попробуйте послушать. Ну вот и хотел поговорить о том методы борьбы вот с этим скрипом, потому что когда в тихом салоне ты едешь, это очень надоедает, оно постоянно как по ушным барабанным перепонкам скрипит. Конечно, это напрягает везде, когда ты без музыки едешь. С музыкой-то понятное дело. Погромче музыку, ни ям не слышно, ни скрипа, ничего. А вот когда скрипит лобовое стекло в тишине, это так прям по ушам режет. И вот о методах борьбы с этим я сейчас хочу с вами и поговорить. Итак, первый способ устранения скрипа лобового стекла. Для начала необходимо почистить или продуть, возможно промыть зону нижней резинки лобового стекла под дворниками, там где любит собираться грязь и песок, так как он и является причиной скрипа. В самом наилучшем будет варианте снять жабо и промыть все с водой, включая саму резинку, и желательно это сделать под напором. Керхером там помыть вообще идеально. Далее обезжирить нижнюю часть лобового стекла и приклеить заранее приготовленную полоску поролона. Такая продается на AliExpress, в строительных магазинах. Возможно, это будет даже не поролон, а резиновый уплотнитель другой фактуры, профиля, там от двери или еще какой-то. В строительных магазинах этого вообще навалом. Вот обратите внимание, как под резинкой в нижней части стекла лобового зацарапывает песок лобовик. Просто ужасно. Конечно, скрип тут будет, естественно. Второй способ. Более простой, но менее эффективный. Для этого нам понадобится силикон жидкий и шприц. Так как, соответственно, шприцом будем загонять под резинку силикон. Силикон, конечно же, загонять туда лучше под давлением, чтобы остатки песка вымывало им. Ну и, конечно, расход увеличится. Но такой способ, он до первого дождя, я думаю, может быть более чуть-чуть подольше походит, но, скорее всего, это ненадолго. Так что рекомендую вам, конечно же, первый способ, так как он действенный и проверенный. Так что всем удачи, кому был полезен, ставьте лайки и не скрипите на дороге.